Всем привет! Вы снова на моем канале. Но для начала видео, конечно же, нужно качнуть левел. Вам предстоит увидеть, как я качаю. Ура, мы закончили задание, теперь идем на остров. Идем до Дресроуз, потом в Колизей, чтобы взять задание. Короче, идем туда. Мы будем сражаться. Кстати, если вы не убили Дон Суэна, не прошли квест Колизея, не сможете взять задание. Ветка. Я уже тут. И бежим на Дресроуз. Опять забагали. А вы... Да что за баги опять? Идем к этому королю и берем задание. Идем и разговариваем с этим чувачком. Это будет битва веков. Извините за лаги. Начинается главная битва. Лагает. Наконец отлагало. Согрей ему кашу, что ли, блядь? Чего он стоит, хлеб ебашит? Какая, блядь? Сидишь, что ли? Я ему сказала, да кашу кушать, сказал, нет. А чё хлеб? Хлеб отбери у него нахрен. Иди сюда. Иди сюда. Пока, Вы же Кинг всё Редхед.